Это дерево нельзя рубить. Не поняли? Не поняли? Не поняли? Мы рубим деревья, на которых живут белки. Вот, что будет с ними? Я знаю, что есть птицы, и они тоже живут на деревьях. Это их закон. А бобры испокон веков рубят деревья. Это наш закон. Они висели на деревьях. Прямо на ветках, правда-правда, как и листья. Откуда в лесу у зверей такие деньги? Может, заработали, ага? Нужно ломать плотину. Не сходи с ума. Не ты строил, не тебе ломать. Уходить надо из леса. Ты не будешь ломать плотину. По-другому лес не спасти. Помоги мне! Нет! Нет! А ты настоящего-то бобра когда-нибудь видел? Здрасте.